Короче, друзья, всем привет, с вами Чан Вова, сейчас мы будем играть вот эти вот песни. Я буду играть три разных своих песен, сыграть мою песню. Вот такую, согласны. Так, ну давайте сейчас. Сейчас будет туса. Стрелы с горы, справа горы, а вдали Кавказ. Там армяне зажигали свой народный джаз. Слева с горы, справа горы, а на Кавказ. Там армяне зажигали свой народный джаз. Короче, прикол. Это чё, баг? Странно. Не видел ничего там глупого. Первый раз слышу это то же самое. Вот и все. Да. Вот, блин. Мы больше набрали очков. Нет, спасибо. Так. Так. Вот, блин. Откуда этот звук? Так. Блин. Так. Да блин. Нафига? Так. Давайте вот, симпа. Так, ну окей, начнем. Любила, наверное, половина симпа. Папа любила, парня наманила. Бродягу полюбила, наверное, половина. Наверное, половина. Фу ты, блин, я запутался. Да блин. Симпа, перетастапы, сонный вода, на капан, недорога, нарушена. Симпа, папа любила, парня наманила, бродяг полюбила, на полове. Симба, папа любила, парня наманила, бродягу полюбила, на полове. Наверно, половина. Наверно, половина. Симпа спросил контора, своим зерна. А нашивал мама капелем, что она сочится на рода. Чем на себя не рода. Ты капелем, сердце, сердце. Пока сердце, кота, кота, пока рода. Ой, фу ты, блин. Фу ты. Да, блин. Симпа, папа любила, парня наманила, бродяг полюбила, на эту половину. Симба, баба любила, парня наманила, бродяг полюбила, на эту половину. Она на половина. Она ему
наполовину. О, вот и все закончилось. Блин, ребят. Да блин. Если честно, я стесняюсь еще одну. Короче, здесь польская корова. Придется мне посмотреть рекламу. Так, ну я тогда не знаю, какую песню мне сыграть. Ну давайте вот. Я знаю, что это. Да. Похоже, это недоразумение. Сейчас, погодите. Ну давайте вот эту музыку. Кто знает эту музыку, поставьте лайк и подпишитесь. Я знаю. Моя мама во всех праздниках это. Даже когда у меня день рождения, она также слушает такую песню. Особенно на мое день рождения. Но день рождения пока уже... Как бы скоро 1 сентября. Ну как бы это... Пошли через два... Почти через два месяца осталось до моего дня рождения. Вот когда у меня наступит, я вам сразу сам сообщу. Так, ну окей. Да блин! Упал опять! Да блин. Короче, ладно. Посмотрю рекламу один раз. Короче, подождем. Так, ну окей. Close. Короче. Я знаю, что это за песня. Кто знает эту песню, поставьте лайк и подпишитесь тоже. Какая-то песня странная. Похоже, она детская. Короче, многие люди уже забыли про эту песню, как бы. А эта песня как бы с моего детства. А я как бы это... Ну и в следующий раз узнаете, когда у меня будет ДР, я вам все расскажу. И в каком году я родился, и какой сегодня у меня день. И какой сегодня день. Да уж. Короче, да блин! Да блин. Короче, ребят, давайте будем на это заканчивать. Все, подписывайтесь.
подписываемся, ставим лайк, нажимаем на колокольчик, пишем комментарии. Сейчас заберу. И, короче, ребят, всем пока!